Чукакова. Сегодня утром в элитном жилом комплексе на Рязанском проспекте в Москве прогремел мощнейший взрыв. И его целью был генерал-лейтенант Игорь Кириллов, главный химик российской армии. Химик в очень плохом смысле. Операция по ликвидации военного преступника была спланирована просто филигранно. Неизвестный заранее припарковал у подъезда обычный электросамокат. Но его конструкция, знаете ли, была очень интересно дополнена. Туда вмонтировали мощное взрывное устройство. Очень мощное. И около пяти утра, когда Кириллов со Своим помощникам вышли из подъезда, прогремел взрыв такой силы, что в радиусе 50 метров вылетели все стекла. Выворотила входную дверь, повредила три автомобиля. Взрывная волна докатилась до третьего этажа. Это была дистанционная детонация, сообщают источники. Причем исполнители могли даже не находиться в зоне прямой видимости. Достаточно было получить доступ к камерам подъезда, которыми пользуются жильцы. И вот что интересно: буквально накануне 16 декабря СБУ официально объявила Кириллову подозрение в военных преступлениях.